Привет! В этом видео хочу поднять очень важную тему, беспокоящую каждого родителя, что делать, когда болеет ребенок. Особенно это касается маленьких деток до года. Именно хочу сейчас уделить все-таки в данном ролике внимание деткам, которые заболевают простудными заболеваниями, бронхитами, ОРВИ именно до года. Почему это самый опасный возраст? Потому что детки до года, особенно до полугода, они лежат в лежачем положении, у них мало активности, мало движений. И если мы говорим сейчас про кашель, чего я лично как мама больше всего боюсь, то это действительно кашель, да, то есть ребенок не может откашляться в полную силу, плюс мокрота застаивается в легких, и что нам очень страшно тем самым, это, естественно, развитие бронхита и, не дай бог, пневмонии, да, то есть воспаление легких. И так, когда ребеночек заболевает, понятно, это насморк, это красное горлышко, возможно повышение температуры и также возможно кашель. От чего происходит кашель? Тогда, когда сопли не вовремя эвакуируются из носовой полости, то они через, скажем так, глотку попадают в легкие, да, то есть ребенок их условно, да, то есть они стекают по задней стенке глотки и оседают в легких. В идеале, когда кашляет взрослый человек, он это выкашливает, скажем так. У ребеночка, особенно, повторюсь, в лежачем положении, такого не происходит. И тут нужна уже помощь. Если мы говорим про температуру, то обязательно это жаропонижающие препараты. До года очень мало есть препаратов деткам и в ушки, и в нос, и для горлышка. Сиропов вообще до года нету. Мы находимся, в частности, в Республике Беларусь, и с сиропами очень-очень проблематично. Да и вообще пичкать ребенка лекарственными препаратами очень страшно, поэтому мы стараемся промывать носик буквально морской водой. Если же дорогостоящие какие-то препараты типа Аквалора, Аквамариса, Риномариса и многих других вам, как говорится, не по карману, советую просто натрий хлорид. Он абсолютно безопасный, он продается в аптеках, стоит буквально несколько рублей, да, на белорусские деньги. То есть, грубо говоря, даже меньше $1 стоит упаковка, флакон из 500 миллилитров, да, то есть я думаю, что каждый родитель может себе позволить. Это стерильный абсолютно раствор. Им можно носик промывать, так, и добавлять в ингаляции. Очень классно, если у вас есть ингалятор, обязательно также дышите с ребенком. У каждого ингалятора есть насадки и для носа, и для горлышка, и масочные насадки. То есть это может пользоваться вообще вся абсолютно семья. Ингалятор действительно очень нужен. Я считаю, приобретите себе, как говорится, будет на всю жизнь для всей семьи. То есть обязательно делайте ингаляции. Ингаляции с различными препаратами типа Биродуала и Протропиум и все остальные, да, такие, они весьма серьезные препараты и уже назначаются деткам, когда есть такой затяжной кашель, когда есть бронхиты, ну и, не дай бог, подозрение на пневмонию, да, то есть когда уже, скажем так, перестраховываемся, даем бронхам расшириться, и ребеночек легче откашливается. Обязательно, повторюсь, промываем носик, то есть запшикиваем в нос препарат или тот же натрий хлорид, можно просто перелить в тюбик от старых капель именно распылителем и тихонечко, аккуратненько или вливая, или распыляя в носик. Очень классно потом ребенка спустя пару минут перевернуть на животик, и ребеночек находится вниз головкой, старается, да, тяжеловато же деткам, да, на животике лежать, то особенно тем, кому еще там несколько месяцев буквально, они начинают это высмаркивать, а когда-то вычихивать, и, собственно говоря, сопли, они сами по себе так и эвакуируются из носа. Если же нет, купите соплеотсос, разные груши, и также
помогайте ребенку эвакуировать, чтобы эти сопли, они все-таки не оседали в бронхах. Следующий момент – горлышко. Если у ребенка красное горлышко, есть аквалор специально для горла. Правда, он идет с 6 месяцев. Меньше по возрасту его нету, к сожалению. Ну, опять же, там морская вода, то есть ничего страшного. Я думаю, что при консультации с доктором, педиатром, я думаю, что он позволит все-таки применять данный препарат для горла. Он так и называется – аквалор горла. И снимает воспаление так слизистой оболочки. Немножко все-таки легче, действительно помогает. И также по поводу температуры, смотрите, разные сиропы, они есть буквально с новорожденного периода и разные по месяцам. Также есть свечи разные, сиропы. Также выбирайте, советуйте с педиатром. Смотрите внимательно, что очень-очень много препаратов, которые, скажем так, открыли буквально 10-14 дней, и все, уже применение невозможно. То есть обращайте внимание, читайте инструкцию, то есть не пойдет. Там, вот даже некоторые сиропы есть от кашля, которые открываешь, буквально написано в инструкции, что через месяц после вскрытия все, употреблению не подлежит. Поэтому читайте это, все-таки это важная информация. Так, еще тоже важный момент, это вот в плане заболеваний, если все-таки кашель, да, кашель такой назойливый, трудноотходимая мокрота, хрипы, возможно, вам назначат антибактериальную терапию. Перед назначением антибиотиков все-таки я бы вам посоветовала сдать анализ крови и мочи ребенка, чтобы понять действительно лейкоцитоз есть ли, то есть повышенное количество лейкоцитов, что вообще по всей формуле крови, что с мочой, то есть нету ли белка в моче, сахара в моче и всего остального, тех же самых лейкоцитов и прочего, да, то есть воспалительный процесс. Если же все-таки потребуется антибактериальная терапия, также доктор назначит, чаще всего это в суспензия, которую нужно разводить и ребеночку давать. Бывает такое, когда после применения антибиотиков у ребенка может быть, ну, скажем так, такой дисбактериоз, да, то есть когда стул, да, становится таким жидким и частым, это тоже беспокоит ребенка, и очень важно в такой ситуации давать различные пробиотики. Ну, всем известный Линекс, да, кажется, банальный препарат, тоже есть для маленьких деток, буквально с новорожденного периода, Комплинекс Бэйби, да, такой, ну и многие другие препараты, то есть это по препаратам уже уточняйте своего доктора. Обязательно нужно давать, абсолютно считается безвредный препарат с витамином В12, поэтому нужно ребеночку помогать, сам он не справится, потому что раздражение потом кожи на попе происходят, в общем. Тоже уделите, пожалуйста, внимание. Любому человеку после приема антибиотиков требуются пробиотики, да, различного вида. Ну а деткам маленьким, у которых несовершенна пищеварительная система, тем более. Поэтому тоже этому уделите, пожалуйста, особое внимание. Итак, следите за температурой, следите за носиком, за сопельками, беленькие ли они, жидкие, как водичка, или все-таки они уже зеленые сопли. Что касаемо кашля, вызовите лучше лишний раз педиатра на дом, пусть он прослушает ребенка фонендоскопом, так, то есть нету ли у него хрипов. Это действительно очень важно, потому что пневмония, чего мы больше всего боимся, может развиваться в считанные часы. Это, правда, очень-очень страшно. Вот COVID-19 это показал, я думаю, что многие согласятся. И еще важный момент, который очень хочется сказать, это смотрите про то, как питается ребенок, а особенно, ну, то есть, если мы говорим про грудного ребенка или вообще, если ему несколько месяцев ребеночку, чтобы он побольше пил и простой кипяченой водички, ну, естественно, смесь или там грудного молока, чем он питается. Особенно смотрите, да, про питьевой режим, чтобы не было обезвоживания, особенно если у него после приема антибиотиков есть вдруг жидкий стул, и он частый, то чтобы нам не
довести дело до обезвоживания, пожалуйста, давайте побольше ребеночку пить. Даже просто простой кипяченой воды обязательно должна быть, особенно в жаркое время. Или если есть у ребеночка температура. Неважно, пипеткой вливайте, с ложечки с чайной, с бутылочки. А вот как только будет пить, так и обязательно давайте. Всем жидкость очень нужна, особенно тогда, когда человек болеет, организму все-таки легче, тогда, когда побыстрее промывается, ну, скажем так, да, весь организм, и это все выводится. Итак, я надеюсь, что ролик был полезный. Если есть какие-то вопросы, пишите в комментариях. Ну и, конечно же, не забывайте, лучше лишний раз обратиться к педиатру, посоветоваться, поразмыслить вдвоем, принять какие-то разные решения, нежели, скажем так, упустить важный